хороший только тот. Это всем известно. Кто друзьям своим не лжет, поступает честно. Кто друзьям своим не лжет, поступает честно. Не хватило прутиков. Пойду еще наломаю. Друг хороший только тот. Это всем известно. Кто друзьям своим не лжет, поступает честно. Ой! Кто-то потерял рога. Чего это барсук на моем месте дом построил? Разве это место твое? А то чье же? Мое! Еще мой дедушка под этой елкой жил. И прадедушка, где елки, там и волки. Понял? Это как же? Это нечестно! Да! Это нечестно! А как же мой инструмент? Это твое, а место тут мое! Понял? Пойду погуляю. Это мое яблоко! Я его потерял! Честное слово! О! Бери, угощаю. И это скажешь, ты потерял. Честное слово. Ты чего это, лиса, мои орешки грызешь? Откуда же они твои, Серый? Я их нашла. Нет, мои, я их потерял. Домой нес, а карман прохудился. Честное слово. О, из чего выдумал? Да я их, если хочешь знать... Ух, жадина серая. Ну, погоди. Вот ведь какой честный, косой. Только я не потерял рога, а сбросил. Ненужные мне они стали. Новые растут, вот погляди. Эй, косой! Где тут у тебя твои... мои рога? Разве у волков бывают рога? Эти рога еще моему дедушке знакомы. Лось подарил, сбросил и подарил на память. А я потерял. Понял? Понял. А ты, косой, больше ничего не находил, а? А что? Ну, если что найдешь, скажи. Без меня не бери. Хе-хе.
потерял кто-то. Послушай, лиса, это не ты потеряла? Где? Что? А, может, я? Нет, это не моя вещичка. Моя размером чуточку была поменьше. Ух. А это уж верно, слышь, волк потерял. Да? Ага, он все теряет. Такой разиня ужасти. А, Косой, что-нибудь нашел? Ага, нашел. Мое должно быть, я потерял. Лиса тоже говорила, что ты потерял. Вот видишь, я. А что нашел-то? Да такое, ну вот какое-то на цепочке, как подкова. И я потерял, честное слово. На дворе хотел приколотить для счастья. А, ведь нам, волкам, так мало счастья. Вот я и хотел, а потерял. Так пойдем, покажу. Если еж чего найдет, заяц и лисица, волк, находку отберет, все мне пригодится. Вот. Ну-ка, дай. Спасибо, полосатый. Бери свой домик. Дарю.